Нахожусь на месте ДТП, произошел столкновение двух автомашин. Автомашин ЗАС и Москвич. Даже взволнованный голос. Все было правдоподобно. Сотрудники ДПС прибыли на место происшествия первыми. От них сигнал поступил в пожарную часть и скорую. Однако еще до прибытия медиков пострадавшим оказали первую помощь. Подоспевшие через несколько минут люди в касках тушили уже пустую машину. Огонь уничтожен, и на месте происшествия появляется бригада скорой помощи. Трое пострадавших госпитализированы. Учения еще раз доказали, последствия ДТП минимальны, только если действия спецслужб идеальны. Оценка положительная, как вы видели. Службы сработали в динамике, действия были правильные. Мы думаем, что данную работу будем продолжать. Для того, чтобы все-таки действия всех служб, они были выработаны до автоматизма. Как бы хорошо не была подготовленная любая из служб, принимавших э, участие в учениях, одна сама по себе она не решает самые главные задачи. Фатально инсценированное ДТП стало только для москвича и запорожца. Машины отправят на металлолом. До конца года совместные учения ГАИ, МЧС и скорой помощи пройдут во всех районах республики. Анна Брановец Сергей Надин, вести Мордовия.